пассажиры, будьте внимательны и не забывайте личные вещи в салоне транспортного средства и на остановочных пунктах. При обнаружении подозрительных предметов, оставленных вещей или подозрительных лиц немедленно сообщите водителю или кондуктору и по возможности в полицию. Самостоятельно не перемещайте и не обследуйте обнаруженные безнадзорные предметы и вещи. Следующая остановка – Институт травматологии и ортопедии. Уважаемые пассажиры, вас приветствует коллектив предприятия «Иркутск-Гортранс». Трамвай следует по маршруту номер 1 до конечной остановки Студгородок. Институт травматологии и ортопедии. Следующая остановка – улица Ленина.
остановка Чкалова. Чкалова. Следующая остановка Челнокова.